Sabatul ajizindan bir-ikki shi'rlarini o'qib netayikda, ertaga undan ko'proq o'tamiz. Bugun qisqaroq. Risala Aziza degan kitobdan. Kimdir aytirgan, может, чуть-чуть знание o'tib qo'ysak biz yaxshi bo'lar. Bunda записываем. Shunga ko'ra biz chut bo'lishni netamiz endi. Ko'proq yozdirib qolarga. Na etsa ersa bor, qudrati bor, qo'li birla yaratdi dema zinhar. Вот на этом месте мы останавливались. В Коране слово яд приводится в трех видах. Значит, первый в единственном числе, дословный перевод рука. Вот, например, ядуллахи фаука айдихим. Имам Ат-Табари, почти 900 лет, 1000 лет назад живший ученый, он в своем тафсире что сказал? Ядуллахи фаука айдихим. Здесь два значения. Второе говорит, кувватуллаху фаука кувватихим. Мощь Аллаха над ихной мощью. Это не в прямом смысле рука. А в другом месте, это вот сура Фатах, 10 аят, сначала говорится, «Инна лазина юбаяунака, иннама юбаяун Аллах, ядуллахи фаука айдихим». Поистине те, которые присягу дают тебя, о Мухаммад, алейкассалату вассалам, на самом деле они присягу дают Аллаху. И потом говорится, ядуллахи, рука Аллаха над ихними руками. То есть они руками давали байат, и рука пророка от имени Всевышнего принимала эту присягу. Эта присяга на самом деле Аллаху дают. Поэтому здесь может быть образно эта рука от имени Всевышнего принимает присягу. Поэтому здесь подразумевается рука пророка. Или же второй вариант – это сила, мощь, могущество Аллаха, милость Аллаха над ихной мощью. В таком значении тоже может быть. А второй, сура Сад, 75 аяте, двумя руками говорится, в двойственном число идет. «Ма манаака ан тасджуда лима халакту биядайя». Что тебя помешало сделать земной поклон, суджуд делать? Это ведь не означает поклоняться. Видите, иносказательно. «Ма манаака ан тасджуда». Саджда кылырга. Лима халакту биядайя. Тому, кого я создал двумя руками. До этого в единственном числе. Сейчас две руки. Это не означает, что две руки у него. Органы. Нельзя так говорить. Думать даже нельзя. Аллах не похож ни на кого, ни на что. Ему нельзя приписывать телесность. Что это означает? Ученые говорят, двумя это значит почет. Всех Аллах создал. Всех Аллах создал. Но здесь говорится биядае, двумя руками. Это означает, создал Адама почетным. Давал ему почет, которого не давал ангелам даже. Поэтому и им повелел сделать земной поклон в качестве приветствия и признания его преимущества. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. Вот когда Аллах сказал, я создаю человека и так далее, это длинный аят, где ангелы сказали, он же будет проливать кровь и так далее. И тогда Аллах что сказал? «Инни а'ламу ма ла та'ламун». Я знаю то, что вы не знаете. «У'аллама Адама аль-асма'a кулляха». Научил Адаму всем именам. Значит, ангелы не знали эти имена. «У'аллама Адама аль-асма'a кулляха, thumma арадахум а'ля аль-малаикати факала анби'уни би асма'i хаула'i ин кунтум садикин». И потом обратился к ангелам и сказал, перечисляйте вот эти имена, если вы знающие. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. Это сура Бакара. قالوا سبحانك, сказали, ты чист от всех недостатков. لا علم لنا, у нас нету знания. إلا ما علمتنا, кроме тех знаний, которым ты нас научил. إنك أنت العليم الحكيم, по-моему. Поистине ты знающий и мудрый. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. Дальше продолжается. То есть затем Адаму сказал перечислять. И когда он перечислял имена, он сказал «Алам акуль лакум инни а'ламу гайба самавати вал ард».
Разве я не говорил, что я знаю все сокровенные на небесах и на земле? Все знания, кроме одного Всевышнего, никто не знает. Частично мы можем что-то знать. Столько, сколько дозволяет Аллах. Даже ангелы не знают. Поэтому Суфа Аллахьяр что пишет? Фаришталар, набилар, итмадилар, фикр иттилар, буинсындулар, фикр итмадилар. То есть ангелы, пророки, они не размышляли над сущностью Аллаха, о сущности Всевышнего. Никто не знает это. Весь мир не знаешь, созданного мира не знаешь, тонкости. Откуда сеньор сущность Аллаха? Куда лезешь там? Фикир, буинсындулар, они подчинялись, но не размышляли о сущности Аллаха. Потом что? Потом Аллах Субханаху ва Тааля в Коране что говорит? وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. Когда твой Господь сказал ангелам, делайте суджуд Адаму. Это поклоняйтесь не сказал, суджуд делайте в знак уважения, почета и признания его превосходства в знаниях. Вот поэтому и здесь говорится, кого я создал, давая ему почетность. Это означает образно двумя руками. Теперь 3 и больше тоже есть. Сура Зарият, 47 аят. «Вассамаа банайнаха биайдин». Мы создали небо, подняли небо, построили, то есть создали руками. Множественное число. Ученые все говорили, Абдулла ибн Аббас даже говорил, Сахаба говорил, силой, мощью. Здесь речь идет о могуществе Аллаха Субханаху ва Тааля. И где-то власть означает, бьядихиль мульк, в его руках власть. Поэтому руку как орган приписывать это опасно. Аллаху нельзя это приписывать. Тилиңне сақла мұндақ қаулы бәттін, худавандым мұназзахтыр жасаддын. Тилиңне бұндай яман сөзлерден сақла. Бұндай сөзлер көптір. Аллахның қолы бар, Аллахның аяғы бар, Аллах көкте кебек сөзләрнең барчасы күфр сөзләрдер. Чөнки Аллаху Тааля қолы аяқтан пактыр. Юк исә безнең кебек мухтаҗ булыр иде. Мухтаҗ кемсә исә тәңрилеккә лаек була алмас. Нельзя приписывать Аллаху телесность, органы, составленность. Он не похож на нас. Точка. Калами хақда ким яд айлады яд, аның бір васфыдыр и адами зат. Құр'ан-ы Кәримнің Фатх сурасында 10-ші аятта Аллахның қолы аларның қоллары үстінде болыр деп әйтуіне көре Аллахның қолы бар екен деген ойға бару мүмкін. Шунда сен адам баласы әйткин ки, bu ayette ve başka urunlarda Allah'ın kolu deyilgeni doğru var. Ama bu urunda kol sözü anın hakiki mağnasında değil, belki macazi mağnası kudret deyip düşünülür. Вот в Коране есть иносказательные аяты. И из-за них не надо противоречить основным самым многочисленным аятам Мухкамат, где говорится нет ничего подобного, равного ему. Между аятами не делай столкновения. Значит, есть хакикат и маджаз в прямом смысле и в переносном смысле. Все эти иносказательные аяты ты понимай как иносказательно, маджаз, как метафор. Buni zo'r g'olimlar o'zlarining tafsir kitoblarida yozganlarini aytgin, to есть aytgil. Allah shulay deb yozgan deb ayt tafsirlarni. Aimma bildi Qur'on ma'nosini tuz, ko'ngilni qo'ymag'il sen har qayu yuz. O'tgan g'olimlar Qur'on ma'nosini to'g'ri bildilar. Biziq yo'lga burmadilar. Прошедшие ученые, которые нам оставляли тафсиры многотомные, они правильно знали значение Корана. Поэтому они не переворачивали это в другую сторону. Шу cümleden яд қол сөзін ham to'g'rilik bilan qudrat ma'nosida tafsir qildilar. То же самое яд қол, как qudrat, мощь где-то власть, где-то почет. Shunday ekan, sen ko'nglingni har yerlarga burmag'il.
Ko'nglingni tiyoqqa bu yoqqa burma endi. Illa kimlar ortidan yarib ketma. Ученые, которые нам оставили мощные книги, за ними иди. Вот там правда. Ahli salaflarning tafsirlari ayni haqiqatdir. Chunki Yunus surasining 32-oyatida shulay deb aytiladi. Basar ham sam'aning vasfi bila shak, basar ma'nosi ko'rmak, sami' eshitmak. Nikim mavjud erir dunyoyu dinda, falakdan yuqori zer zaminda. Allohu Taolaning 8 subuti sifatlarining 4-si basar. Четвертым сифатом субутия Аллаха является басар, видение. 5-й сам слышание. Басар ko'rmak, sam eshitmakdir. Allohning dunyo va dindagi ham yerda ko'kdagilarni ko'rmagi, eshitmagi bizning kabi ko'z, quloq bilan tugildir. Видение и слышание Аллаха всех и на небесах, на земле, это не глазами, не ушами, это его сифат, атрибут. Eshitmak ko'rmagi beshubha va rayb erur birdik hamisha zohiru g'ayb. Xudoy taolaning ko'rmagi va eshitmagi bizning kibik tugil. Chunki oning qoshida, oning huzurinda ochiq va yashirin narsalar birdir. Его знание, видение, слышание, знание не так, как наше. Для него одинаково скрытного знать или явного знать. А biz olay tugul vet, мы не такие же. Onun ko'ruv ham eshituvi ko'z va quloq bilan tugul, balki qudratindandir. Quloq, ko'z bandaga hojat erur bas, Xudo hech qaysisining muhtoji emas. Quloq, ko'z bandaning eshitmog'i va ko'rmog'i uchun kerakdir. Anglashiladi bitinda. Ухо, глаза. Мы сами по себе видим, что ли? Кто-то скажет, мы видим, Аллах видит, мы слышим, Аллах, вот же подобие. Какое подобие? Ты видишь благодаря вот этим глазам, которых подарил Аллах. Если в любой момент он лишает света, ты не можешь ничего видеть. Где сходство-то? А видение Аллаха независимо от кого-то. Никто не подарил ему. Это не глаза. От тебя Аллах ограничил вот этим. И никакого сходства здесь нету. Кроме названия. Существует человек, существует Аллах. В названиях же, а разница в значениях огромная. Аллах вечно без начала, вечно без конца. А ты имеешь начало, имеешь конец. И видение то же самое, слышание то же самое. Аллахка bularning zarurati yo'q. Аллах в этих органах не нуждается, chunki ularni o'zi bor qildi, потому что он создал этих органов. Tirilsang oxiratda ey xaridor, Xudoyim ko'rsatir do'stlarga diydor. Здесь мы остановим.